Добрый день! Мы продолжаем цикл передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня мы в гостях в ресторане СА Италия на Профсоюзной 64, а у нас в гостях президент АО «Акрихин» Денис Четверяков. Добрый день! Добрый день! Здравствуйте! Денис, в нашей передаче существует определенный формат, и мы стараемся ему следовать. По этому формату один из первых вопросов, он такой открывающий, дающий возможность вам самому лично проставить некие приоритеты в том, о чем мы будем говорить. А говорить мы стараемся, естественно, о вас как персонале, как профессионале, о компании, которую вы представляете, и о рынке в целом, то, что было бы интересно нашим зрителям. И вот такой вопрос. Сейчас уже практически конец 2016 года, и оглядываясь назад, этот год был достаточно бурным как для индустрии, так и для компании «Акрихин». Оглядываясь назад и чуть-чуть заглядывая вперед, хотел спросить, вот какие самые важные моменты произошли, с вашей точки зрения, внутри компании и в ее окружении, и какие приоритеты вы видите на следующий год? Интересный вопрос. Давайте начнем с того, что произошло, потому что в компании «Акрихин» за последние 1,5 года произошли, на мой взгляд, большие изменения. Во-первых, самое главное изменение, я думаю, что это наши результаты, потому что в этом году мы растем, по данным АМС, мы растем в 2 раза быстрее рынка. И это значительное отличие от тех результатов, которые компания показывала в предыдущие годы. В рублях, в упаковках, в долларах? Евро? Я говорю сейчас про рубли, потому что мы работаем на российском рынке. И в 2 раза быстрее, чем рынок в рублях? Да, потому что мы растем 20%, рынок растет 10%. Благодаря чему это достигнуто? Во-первых, благодаря тому, что появилась, считаю, новая, очень сильная, дееспособная команда, которая расставила приоритеты, и во многом были расставлены правильные приоритеты в продуктовом портфеле, потому что, на мой взгляд, компания до этого значительно распыляла свои ресурсы. Компания в этом году стала более сфокусирована, были определены эти точки роста, и это дало, конечно, свои результаты. Это первое. Второе – это то, что мы создали успешную, сильную, очень конкурентоспособную аптечную организацию. Ее у «Акрихина» не было. То есть это новое структурное подразделение? Это новое структурное подразделение, оно было создано в конце прошлого года. Как вы знаете, его возглавил Рустем Муратов. И это подразделение, которое очень положительный вклад оказало и оказывает в результаты этого года. На производстве у нас очень большой рост производства, я имею в виду, производственный рост у нас в смысле произведенных упаковок большой. И, в общем, обеспеченность товаром, многие знают этот термин, out of stock, отсутствие товара, временное отсутствие товара, оно в этом году фактически во второй половине года минимизировалось, и этот негативный эффект, который был до этого, соответственно, перестал влиять на наш бизнес. В общем, все вместе в комплексе оказало результаты хорошие, влияние на результат этого года. И какие, вы спрашивали, ожидания от 2016 года? Приоритеты и ожидания. Приоритеты не меняются, потому что, в общем-то, мы считаем, что те приоритеты, которые мы определили в конце 2014, в начале 2015 года, они правильные, потому что мы получили, в общем, сильный рост. Как я уже сказал, мы растем быстрее рынка в 2 раза. И дальше надо то, что называется, расширять и углублять, и, так сказать, копать дальше, чем мы будем заниматься в этих направлениях, потому что, безусловно, мы, так сказать, только в начале пути,
год-полтора – это не такой большой срок для организации, для бизнеса. Поэтому каких-то принципиальных изменений у нас не будет. Мы продолжаем фокусироваться на бизнесе, который мы называем бизнес consumer health. Да, но в основном это бизнес безрецептурных препаратов. А там индивидуальный или корпоративный бренд? Там индивидуальный бренд. Да. Если мы говорим, если говорить, да, спасибо, про корпоративный бренд, то мы в следующем году продолжаем развивать зонтичный бренд Акрихина и портфель под этим зонтичным брендом Акрихина. У нас появятся еще продукты, которые обогатят этот портфель. Мы, безусловно, развиваем наш рецептурный бизнес, потому что нам удалось ускорить регистрации некоторых рецептурных препаратов. В этом году у нас порядка 10 новых запусков. Они приходятся все в большей части на вторую половину года. Вот, поэтому фактически это 2016 год, это будет первый год, когда эти новые препараты, наши новые запуски проживут, так сказать, целый год. Да, и, в общем, так сказать, от того, как они будут успешно эти первые 18 месяцев жить, да, зависит и их будущее, на какую, так сказать, орбиту они будут запущены. Почти как у детей. Да, я тоже хотел сказать, что почти как у детей, да, или у космонавтов. В следующем году это как раз актуальная тема. Хотелось бы как раз про новые запуски спросить. Насколько нам известно, вы на внутрикорпоративной конференции как-то заметили, что значит с момента начала работы над препаратом, да, то есть практически с его разработки, до момента его выхода на рынок должно проходить 3 месяца. А обычно компания уходит на это года 2. Откуда такие нереальные сроки? Нет, все, конечно, знают, что я человек амбициозный, и хотелось бы, чтобы за 3 месяца можно было бы сделать такую работу. Я имел в виду создание прототипов. То есть с того момента, когда мы решили, что мы хотим в портфеле иметь такой-то препарат, и мы хотим его разработать силами собственного Центра научных исследований и разработок. Я имел в виду, что вот с этого момента на создание прототипа должно уходить порядка 3 месяцев. То есть без регистрации, без Конечно, вывода на потому рынок. что, да, без регистрации, без вывода, условно, потому что процесс регистрации, он определен у нас, да, законодательством, ускорить его фактически невозможно, если только вы не попадаете в первые 3 генерика, да, тогда у вас есть возможность попасть под ускоренную процедуру. Плюс биоэквивалентность, клинические исследования, в общем, их сложно ускорить, да, они все требуют времени. Поэтому я имел в виду создание прототипа. У нас есть уже примеры, когда мы решили в начале года создавать новый продукт, силами именно Центра научных исследований и разработок Акрихина. Мы создали уже этот прототип, мы сделали уже первую серию, мы уже начали клинические исследования по этому препарату, и мы ожидаем, что мы этот препарат зарегистрируем в следующем году и либо в конце 16-го, либо в начале 17-го уже выведем на рынок. А что за препарат? Я бы не хотел сейчас говорить об этом, но это, в общем, я думаю, что это будет один из блокбастеров на рынке. Мы, в общем, ожидаем многомиллионные продажи от этого препарата. А вот эти первые 3 дженерика период, это уже существующая процедура? Почему вы говорите про первые 3 дженерика, которые попадают в ускоренную регистрацию? Мое знание законодательства говорит о том, что да, это уже прописано в законодательстве, и если вы являетесь, то есть если при подаче на регистрацию вы являетесь первыми 3 генериками референтному препарату, то вы попадаете под ускоренную регистрацию, то есть это не имеется в виду этап клинических исследований, а этап фармэкспертизы, да, он сокращается до 90, по-моему, до 90 или 120 дней. То есть еще один стимул быть одним из первых. Абсолютно. И в том числе для системы лекарственного обеспечения, потому что, в общем-то, интересно как можно скорее получать первые несколько дженериков, потому что дальше уже, конечно, это не так важно. Но, наверное, я так понимаю, что в том числе это
ускорение и перестройка, она в том числе обеспечена новой кровью в компании, новыми людьми. Вы вот когда пришли в компанию 1,5 года назад, за первые 90 дней, да, за первые, чуть больше, команда обновилась, изменилась. Вот можете приоткрыть, так сказать, завесу, в каком процентном соотношении осталась старая и новая команда? И чем вот сильны, вы уже упомянули Рустема Муратова, чем сильны люди, те, которые пришли, наверное, каждый подбирался по какому-то преимуществу, которое он мог дать компании Акрихин? Во-первых, я хочу начать с того, что управленческая команда – это команда, которая создает конкурентное преимущество для компании. Потому что на скрипке многие умеют играть, да, но кто-то играет там в Большом театре первую скрипку, а кто-то играет там где-то в провинциальном театре там третью скрипку, да, поэтому, конечно, очень много зависит от команды, я уделил этому много внимания, особенно там в прошлом году, в начале этого года, и я искал, честно говоря, людей, способных созидать. Вот для меня было важно, чтобы это люди, которые, во-первых, имели желание развивать, созидать, строить новое, и, во-вторых, да, они были способны это делать. И я думаю, что как раз у нас вот собрался именно коллектив, да, таких вот людей, которые, с одной стороны, обладают большим опытом в тех там областях, функциях, в которых они работают, за которые они отвечают, что соответствует стратегии, да, но с другой стороны они являются сильными личностями, созидателями, способными предлагать новые решения, которые не боятся брать на себя решения, нести за них ответственность, и которые нацелены на результат. Для меня это было важно, когда я менял команду и когда я искал людей, с которыми и я хотел бы работать вместе в одной команде, и мне казалось бы, чтобы люди такого рода между собой будут продуктивно работать. А есть какие-то особо характерные черты? Вот Рустем, соответственно, наладил работу по цепочке, так сказать, поставок, да, с аптечными сетями. Борис Лепартелиани. Борис Лепартелиани, безусловно, он стратегист и человек с огромным опытом в области consumer health маркетинга. Вот, это, так сказать, экспертиза, которую он принес в организацию. У нас Елена Косакина пришла к нам вице-президентом по производственной деятельности, с огромным опытом в производственной деятельности, и раньше, так сказать, которую она получила там, в Нишфарме. Ирина Редзюк возглавляет Центр научных исследований и разработок и отвечает за регистрацию. Она огромную работу подобную делала на ТЭВе, мы вместе на ТЭВе работали. В общем, все люди, которые пришли, они обладают огромным, так сказать, опытом, знаниями, а самое главное, что это люди, вот я описал определенного типа, да, созидатели. Помимо команды изменили вы и многие другие вещи, и в том числе хотелось бы спросить про вашу инвестиционную стратегию, которую вы, в смысле Акрихин, анонсировала еще в 2010 году. Она была рассчитана вроде бы как до 2016, и в том числе предполагала строительство склада. Вот. Про аптеку вы уже сказали, что у вас появились, собственно, аптечные учреждения. А вот что касается этого склада, кажется, 8 миллионов долларов в него планировалось вложить. Он вообще будет или вы решили отказаться от этой затеи? Нет, в аптечные учреждения мы не инвестировали, это не наш бизнес. То есть мы начали развивать бизнес с аптечными учреждениями. То есть у нас появилось две линии. Поняла, у нас да. раньше был фокус на медицинских
на работе с врачами, да, мы стали развивать также наши, так сказать, силы в направлении работы с аптечными сетями, с фармацевтами, Ну, с логичное независимой направление, розницей. учитывая, что у нас все-таки должны скоро появиться штрафы в административном кодексе за общение с врачами. Вот. А что касается непосредственно склада? Непосредственно склада, ну, во-первых, мое мнение такое, что склад – это вообще последнее, во что фармацевтическая компания должна инвестировать, потому что он сам по себе какой-то дополнительной ценности не создает. Плюс на рынке есть организации, которые занимаются этим профессионально, могут делать это лучше, чем мы, могут делать это дешевле, и мы в этом году начали значимую часть наших логистических операций сорсить у компании Santens, которая является, в общем, лидером на фармрынке, ну, в логистике на фармрынке. Вот. Мы планируем построить теперь уже только не складской комплекс, а производственно-складской комплекс. Вот. Мы начнем в скором времени проектирование. А самое главное, что вот те инвестиции, которые мы в какой-то степени не потратили на склад, да, у нас кроме этого, конечно, еще были инвестиции, мы модернизировали производство, мы получили в этом году сертификат российский GMP, вот, и мы инвестировали также в модернизацию нашего Центра научных исследований и разработок, который теперь гораздо лучше экипирован, да, для того, чтобы теперь за 3 месяца делает да, прототипы, да, поэтому как первый этап разработки продукта, и поэтому у нас появилось больше возможностей для разработок новых продуктов, что для фармкомпании важно, да, любая фармкомпания живет от того, сколько она запускает новых продуктов. Это основной из драйверов роста. Я на самом деле, когда про дистрибьютора услышала, я думала почему-то, что вы роста скажете. А не подскажете, почему вы в свое время не остались там? Совсем же чуть-чуть поработали, если мне память не изменяет. Ну, во-первых, честно говоря, Рост очень интересная компания, и опыт, который я получил на росте, он для меня лично очень ценен, да, потому что это одно дело, когда вы общаетесь с дистрибьютором с позиции там, производителя. С внешней позиции, да. И вам кажется, что вы все знаете, а когда вы приходите и начинаете работать внутри, вы понимаете, что в принципе вы ничего не знаете, и вы начинаете реально это познавать, как вообще все это работает, на чем это держится. Поэтому на самом деле для меня этот опыт, он был очень важен, он меня очень обогатил. Акрихин просто, это такая уникальная возможность создать, я называю это так, локального чемпиона, потому что это российская компания, у которой есть свое производство, у которой есть свой центр научно-исследовательский, у которой очень много ресурсов, да, который является частью европейской компании, но действует автономно и имеет большой кредит доверия от акционера. И поэтому мне показалось, что это очень интересная задача создать именно такого российского локального чемпиона. И, в общем, мне кажется, что эта задача в 2015 году успешно решалась. А возвращаясь как раз к развитию Акрихина, к самостоятельному, два вопроса. Вы сказали, что вы сильно развили за это время R&D, так называемый, да, то есть, который позволит обновлять портфель, ускорять этот процесс. Структуру, которая занимается взаимоотношениями с аптечными сетями, роль которых и аптеками, роль которых растет, особенно в коммерческом сегменте рынка, и чуть обновить производство. Да? А есть ли какие-то планы по расширению производства? Во-первых, нужно ли это само расширение производства? А во-вторых, вертикальная интеграция. Думаете ли вы об этом? Потому что сейчас достаточно актуальным вопросом является вопрос производства российского
и дальнейшая его эволюция не только в производство российское, что у вас, несомненно, есть, готовых форм, но и производство субстанций на территории России. Вот не далее, как совсем недавно, в ноябре, руководители Минпромторга объявили, что планируют с Минэкономразвития согласовать дополнительные преференции российским производителям, у которых и субстанция будет произведена российская. Да? Если сейчас мы говорим о 15% преференции, это, конечно, на госторгах, то уже обронили цифру и в 30% при условии, что субстанция такая будет. И увязанный с этим вопрос, чуть отдельный, но вот такого рода решения, так как вы являетесь самостоятельной российской компанией, но акционеры, которые часть акционеров, это иностранные компании и лица в Польше. Вот такого рода решения, насколько стратегические, насколько самостоятельно вы принимаете? Или вы являетесь как бы частью общей мировой стратегии? Ну, давайте начнем с того, что все-таки мы являемся частью группы, которая действует достаточно, функционирует достаточно централизованно. Да, и наш владелец, он все-таки в первую очередь инвестор, да, и он смотрит в первую очередь через призму на любой проект, какая будет отдача. Вот. Мы, в принципе, уже с ним так кратко переговорили относительно возможностей создания в России производства субстанций. Да. Мы получили, в принципе, согласие, да, что если будет интересный кейс, да, если мы сможем интересный предоставить бизнес-кейс, то он готов, соответственно, предоставить этому поддержку. Вот, и, соответственно, там необходимые ресурсы. Вопрос, если, идти дальше, да, вы говорили про вертикальную интеграцию, то, мне кажется, вопрос здесь основной, на самом деле, развивать производство, там, например, субстанции или не развивать. Это вопрос, можем ли мы производить их дешевле, чем мы закупаем их сейчас. Да. Или продавать дороже, чем продаем сейчас. Ну это, кстати, надо подумать на эту тему. Вы у Польфарма их закупаете? Что? У Польфарма их закупаете? Мы закупаем, часть мы закупаем у Польфарма, потому что у Польфарма есть собственное производство субстанций. Но это небольшая часть, безусловно, мы покупаем большую часть субстанций, так как и все производители российские, это Европа, это Индия, это Китай. Вот. И вопрос себестоимости и выглядит таким образом, что производить высокотоннажные субстанции в Российской Федерации не имеет смысла, потому что рынок не такой большой. Вот. Например, самый с Китаем бесполезно. Самый большой пример, даже не то, что может быть с Китаем, самый большой пример метформин. Да? Мы производим много метформина, я имею в виду как готовые лекарственные средства. Да, и мы не единственный производитель метформина в России. Кроме нас еще, наверное, десяток производителей его производят, хотя у нас там доля рынка составляет порядка 10% и больше. Но в любом случае, даже если мы будем производить его для себя и для потребностей российского рынка, то наша себестоимость в лучшем случае будет в 2 раза выше, да, чем себестоимость крупнейшего производителя метформина, который производит порядка 30 или 50% мирового потребления. Да, то есть это несравнимые вещи. То есть там, где мы можем найти, соответственно, себя, да, и возможности для развития этого бизнеса, это какие-то нишевые субстанции, в будущем для своих разработок, соответственно, в будущем для своих препаратов. Поэтому это, в общем-то, такой процесс долгий, да, поиска. То есть нужно хорошо проанализировать рынок, понять, соответственно, будущее, да, что там будет пользоваться спросом,
какие есть, так сказать, у нас возможности с точки зрения там, знаний наших химиков, да, для того, чтобы эти субстанции создать, сколько нужно будет, так сказать, денег на то, чтобы запустить это производство. В общем, мы это все начали анализировать, да, не могу сказать однозначно, какой будет от этого, какой результат мы получим, да, но мы в этом направлении работаем, то есть какую-то частичную вертикальную интеграцию хотели бы получить, да, но вопрос очень сложный, требует, в общем, большого изучения. Другое, как бы, возможное развитие производства – это контрактное производство, потому что вот я думаю, что этому способствует программа там, «Фарма 2020». Мы много в этом году получили запросов, обращений от международных компаний о производстве, локализации производства для них на нашем, соответственно, предприятии. И явно, что вот этот рынок, как бы он развивается, такого контрактного производства, и мы тоже думаем о том, каким образом, так сказать, здесь участвовать. Вот под него производственных линий готовых лекарственных средств хватает или надо для этого что-то строить? Потому что основной портфель вы здесь производите, в России? Да, пока хватает. Вот, честно говоря, надеюсь, что надо будет строить. Вот, но наверное, как бы выступить и не пожаловаться на российский рынок, это как-то будет моветон. Вот, вы же сами знаете, что российский рынок в упаковках почти не растет. Да? А если как-то у нас там возникли системы реимберсмента, да, все это дало бы толчок развитию рынка в упаковках, тогда бы и производство бы быстрее развивалось, да, новые мощности быстрее бы там строились и вводились в строй. Вот. Все-таки рынок наш, он в упаковках такой замороженный. В последнее время затормозился, и явно не хватает вот этого импульса от ожидаемой программы соплатежей, которые вроде как сказали «А», но пока мы не видим, чтобы кто-то сказал «Б», и чтобы она реально запустилась. Может быть, просто людей нет. Это другая тема. Ваша стратегия, по крайней мере, на первый взгляд, да, которой сейчас придерживается компания, может быть немножко похожа на стратегии, скажем так, на других компаниях, которые вы раньше возглавляли. Чем она все-таки отличается, соответственно, от стратегии других дженериковых компаний, и в чем ваше конкурентное преимущество сейчас именно перед другими дженериковыми компаниями в России? Почему она, давайте вот зададимся вопросом, почему она должна отличаться от принципиальным образом от других компаний? Ну, потому что, вот, давайте вернемся к тому, многие умеют играть на скрипке, да, но кто-то играет, там, есть, или там был Коган, да, вот, кто-то продолжает играть там третью скрипку где-нибудь в провинциальном театре. Поэтому вопрос во многом не только стратегии, вопрос во многом исполнения, правильно? Поэтому все-таки кажется, что вопрос исполнения, он даже более важен или не менее важен, чем вопрос стратегии. Если говорить про вопрос стратегии, то, в общем-то, стратегии делятся на инновационные в фарме, да, и генериковые. Внутри генериковых есть определенные, соответственно, там, подстратегии. Да. То, что мы делаем, мы из этого набора стратегий определили приоритеты, то есть, в общем, расставили акценты. Да. Здесь побольше, здесь поменьше, здесь там тоже, предположим, побольше. Да. Поэтому это отличается, да, то, соответственно, наши акценты, они отличаются от конкурентов. Вот. Мы считаем, что там наше сочетание соли, перца и лимонной кислоты самое оптимальное для рынка на сегодняшний момент, и это наше конкурентное преимущество. Как вам кажется, Денис, а вот могут ли дженериковые компании, хотя бы в России, может быть и в мире, да, как-то скооперироваться и сотрудничать между собой, как, например, делают там российские компании, или там вот АРФП, да, или там международные компании? Есть ли такая возможность вот для дженериков? Мое мнение, что необходимость сотрудничества
генериковых компаний сейчас оно, так сказать, более высокая эта необходимость, чем это было раньше. И я вижу это вот там в общении со своими коллегами, ну, потому что это отражает туда, куда движется рынок. Вот, я думаю, что все больше назревает необходимость в создании генериковой ассоциации. А куда он движется, почему сейчас назревает? Почему куда он движется и почему назревает эта необходимость? Ну, потому что наш рынок, он становится более зрелым, да, и для любого зрелого рынка, так сказать, наступает такая развилка, да, все-таки инновационные компании начинают в большей степени отставить там свои интересы, генериковые компании должны защищать свои интересы. Все-таки я думаю, что мы там перестаем быть там, как международные компании и российские компании, да, все-таки мы больше видим компании не по, ну, потому что те же самые международные компании, да, имеют предприятия там не только за границей, да, но и в России. Многие компании здесь локализовали свое производство, либо построили заводы, либо, соответственно, с кем-то локализовали это производство. Поэтому все равно как бы идет сейчас, так сказать, вот, разделение по моделям бизнеса, инновационные и генериковые. Я думаю, что генериковые должны объединиться, чтобы их голос он был услышан, потому что все-таки я думаю, что надо поблагодарить вот, там, наши госорганы, которые во многом в последние годы Поддерживают интересы да, генериков были такие прогенериковые. Вот. Но если посмотреть с точки зрения, так сказать, ассоциации, то я думаю, что все-таки ассоциации более, так сказать, голос был слышен инновационный, да, чем генерика. Вот. Поэтому нужно какой-то баланс создавать. Под какой компанией, под чьим флагом, как вам кажется, могла бы быть создана такая ассоциация? Я не думаю, что какой-то должен быть там флаг какой-то компании, потому что я знаю, что в Европе, в Америке там есть нормальная процедура ротации chairman of там, generic, главы представительства, то есть chairman of association. Это может быть 1 год там, человек, там, руководитель региональный, там, например, Майл, на другой год это может быть человек Тевы. Поэтому вопрос для того, чтобы наконец-то встретиться и договориться об общей, так сказать, платформе, да, чего же все, так сказать, хотят в итоге получить, да, и какую пользу это будет приносить рынку и пациентам. А дальше, мне кажется, уже не важно, кто там будет лидером абсолютно. В общем, резюмируя, вы готовы к сотрудничеству со всеми дженериковыми компаниями, в том числе и с ТВ тоже. Безусловно. Спасибо большое, Денис. Я напоминаю, что мы провели очередную серию из цикла передач у редакционного камина. Сегодня мы были в гостях в ресторане «СА Италия», профсоюзная 64. У нас в гостях был президент АО «Акрихин» Денис Четверяков. Спасибо большое. Спасибо. И помогала мне Полина Звездина, ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Спасибо большое. До следующих встреч. Спасибо.